Я маленький монстр! Я самый сильный из монстров. У меня идея. Вот и все. Самый лучший замок. Я маленький монстр. Ты сломал мой замок. Ты гадкий. Ну, конечно. Я же самый гадкий из монстров. Это я самый гадкий из монстров. А я знаю, что гадкому монстру не достанется пирожков, потому что его у мамы больше нет яиц. Монстры не едят пирожков. Это я, маленький монстр. А что, если я поймаю монстра? Быть маленьким монстром здорово. Все меня боятся. Так-так, кого бы еще напугать? Ой, паук, на помощь! Мама, мама, спаси меня! Что случилось? Кто тебя напугал? Там, в саду, огромный паук! Огромный! О, малыш Тро-Тро, тут нечего бояться. Маленькие паучки не едят маленьких монстров. Наверное, да. Но я больше не хочу быть монстром. Теперь я могу есть пирожки. Сегодня я наряжусь тигром. Ой, я рычу как тигр. Я прыгаю как тигр. Я страшный как тигр. А мне не хватает чего-то, чтобы быть тигром. Вот же. Вот теперь я тигр. Я рычу. Я прыгаю. Я всех пугаю. Не бойся, Тедди, тебя я не трону. Я голоден, голоден, как тигр. Не бойся, Тедди, я тебя не съем. Тигры ведь не едят мишек. Я умею охотиться в джунглях. Я умею красться бесшумно. Шш, не шуми. Меня не должны видеть. Вкусно пахнет.
тигра, я тебя сейчас съем! О, спасите, тигр! Тигр! Блины, обожаю! А? Но кто съел мои блины? Ничего нет. Это не я. Тигры же только мясо едят. Мама, а тигры целуются? У нас скоро ужин, надевай пижамку. Моя пижамка. Ой, я так голоден. Тедди, пойдем мыть руки. Мамин поцелуй такой сладкий. Не хочу смывать его. О, красная помада. Я накрашусь, как мама. Нет. Тебе нельзя, Тедди. Помада не для медвежат. Красота! От этого крема я весь белый такой. Смотри, Тедди, все разноцветное. Да, как тебе мой грим? Тро-тро, ужинать. Ура! Идем, Тедди, сегодня суп. Вот так мы. Теперь костюмы. Это будет полосатый плащ. Зеленая шляпа. И синий зонтик. О, это Тро-Тро? Да, это Яша. Здравствуйте, друзья. Вот это я. Узнали меня, я клоун. И это мой друг Тедди. Молодец, ты прекрасный клоун, Тро-Тро. Да, и я голодный. Смотри, я сам снял сапоги. Здорово, молодец, Тро-Тро. Поставь их рядом с моими. Ладно, пап. Большие папины, средние мамины, а маленькие Тро-Тро. Папины сапоги огромные. Я их надену. Ай, ничего себе, ага. А в них так тяжело ходить.
Зато у меня папины ноги. Ой, какой я смешной. А с шарфом совсем как папа. Здравствуйте, я папа Тро-Тро. Здравствуй, Тро-Тро. Что там у нас в газетах? Так, какие новости? Играть папу весело. Здравствуй, мама Тро-Тро. Так-так, кто это пришел на кухню? Это я, маленький папа. Здравствуй, мистер маленький папа. Маленький папа хочет тост с джемом и почитать газету. Доброе утро, мама и папа. Да. Я маленький Тро-Тро. Я хочу обнять своего милого Тедди. Что ж, раз ты здесь, маленький Тро-Тро, вот тебе вкусный тост с джемом. Ням-ням, маленький Тро-Тро просто обожает джем. О, нет, это же я, Тро-Тро. Это мой Тедди. Ладно, ты прав, Тро-Тро. Да, это я, ваш маленький Тро-Тро. Я не хочу быть папой, и тост с джемом для меня. Это мой. Посмотри на меня. Тебе идет, Тро-Тро. Ты настоящий чемпион по дзюдо. Тренер очень доволен, Тро-Тро. Он сказал, что ты очень талантливый. И я! Умница, Тро-Тро. Я! Посмотрите, я маленький чемпион. Эй, Лили и Зои! Смотрите, я чемпион по дзюдо. Если ты в кимоно, это не значит, что ты чемпион. К тому же у чемпионов пояса цветные. Да, правильно, а твой пояс белый. Но... Мама, мам, какого цвета пояс у чемпионов? Я точно не знаю, Тро-Тро, думаю, разных цветов в зависимости от их силы. То есть, как в радуге? Да, примерно. Спроси папу, наверное, он знает. Папа, пап, какие цвета в радуге? В радуге? В ней красный, оранжевый, желтый, зеленый, голубой, синий, фиолетовый. А зачем тебе это, Тро-Тро? Ну, для того, чтобы стать настоящим чемпионом. Посмотрим, папины галстуки как пояса. Синий, красный. Ой, не помню все цвета. Ну, неважно, я возьму все. О, я буду невероятно сильным чемпионом по дзюдо. Не догонишь, не догонишь. Ой, Лили. Водишь? Смотрите, я самый сильный чемпион. У меня пояса всех цветов радуги. Да, но из-за тебя я вожу. Вода, ты водишь, Тро-Тро. Вода, Лили. Не догонишь, Лили. Здорово, я чемпион по дзюдо. Я тоже хочу быть чемпионом. Ты не получишь мой пояс.
смотри, я тоже чемпион по дзюдо. Мне нравится играть в чемпионов. Давайте еще раз. На-на-на-на-на. У меня больше поясов. Я самый сильный чемпион по дзюдо. Покатаемся теперь на машинке. Вжум-вжум. Ой, послушай, Тро-тро, тебе нужно убрать свои вещи. О, но я не могу убрать все. Неужели? Почему же? Ну просто я еще маленький, я еще малыш. Правда? По-моему, ты не такой уж малыш. Чтобы быть малышом, надо найти детскую бутылочку. Ха, вот она. Ха, и еще соску. А еще фартучек. Теперь мне не хватает только одного. Детская коляска. О. Ох, какая жалость, что с коляской не пускают в кино. В кино? О, да, ты права. Очень жаль. Там как раз идет фильм про ковбоев. Про ковбоев? Ну да не беда. Точно, мы сходим в песочницу. Да-да, песочница ведь для малышей. О! О-о-о! Подожди-ка, Тро-тро, что ты делаешь? Ты что, не видишь? Я уже большой, вот. Я больше не малыш. Я, Тро-тро, самый большой ковбой. Мама, можно мне поиграть на улице? Иди, Тро-тро. Но сначала мама хочет получить поцелуй от своего любимого малыша. О, малыша? Но, мама, я уже не маленький. Я знаю, Тро-тро, ты большой мальчик. Скоро вернусь. Смотри, не забудь надеть резиновые сапожки. Ладно, мама. Какие у папы сапоги большущие. О, если их надеть, стану взрослым, как папа. У меня большие шаги, как у папы. Я хожу так быстро, потому что я уже большой. Я хожу быстро, как взрослый. Смотрите все. Всем привет.
Видели, как быстро я хожу? Это потому, что я уже взрослый. Хоп, хоп, хоп. Эй, Тро-Тро, хочешь поиграть с нами в футбол? Нет, я больше не играю в футбол. Почему? Потому что я уже взрослый, а футбол — игра для малышей. Ладно, как хочешь, Тро-Тро. Давай, бей, Лили. Раз я взрослый, то должен следить за вами. Ой. Да, Бобо забил гол! Гол, гол, гол! Ты бьешь слишком сильно, Бобо. Это опасно. Перестань, Тро-Тро, отдай нам мяч. Нет, никакого футбола. Ну его, Бобо, пойдем на горку. Ну-ка, стойте, я должен за вами следить. Поосторожнее, дети, не так быстро. Слушай, а давай съедем паровозиком. Нет, вам так нельзя. Съезжать с горки вместе слишком опасно. Но ты же всегда сам так делал. А теперь я взрослый, и я вам этого не разрешаю. Вот, это тебе, Бобо. А можно мне тоже конфетку? И нет, Тро-Тро, конфеты только для детей. Так нечестно. У меня идея. Ты готов? Да, Лили. Тро-Тро, отдай мои ботинки. Еще один разик. Нет, отдай мне ботинки. Все-таки быть маленьким веселей. Надеюсь, Лили скоро придет. Привет, Тро-Тро! Входи, Лили. Я знаю, во что мы будем играть. Мы будем играть в прятки, и ты водишь первой. Считай до 10 и не подглядывай. 1, 2, 3, 4, 5. Вот, хорошее место. 6, 7, 8, 9, 10. Я иду искать. Я вижу твои уши. Ты за креслом. О, ну ладно, давай еще раз. Давай. 1, 2, 3. Здесь она меня не найдет. 8, 9, 10. Все, я иду искать. Я вижу твои ноги, Тро-Тро. Ты за занавеской. Нет, еще раз, Лили. 1, 2, 3. Но здесь-то точно не найдет. Надо посмотреть здесь. Тро-Тро, вот ты где. Я опять вижу твои уши. Ты так хорошо играешь, Лили. Прошу, Лили, последний раз. Хорошо. 1, 2, 3. Нет, это слишком просто. Да, в шкафу. Так, где же он может быть? Я правда не знаю, куда он спрятался. Ну что ж, ничего. Значит, проиграю. Ура! Я выиграл! Я не вижу тебя, Тро-Тро, но я тебя слышу. Ты в шкафу. Да. Поиграем, салки. Ладно, ой, ты водишь. Я тебя поймаю.
Тро-тро, пора домой. У нас был бег в мешках. Я победил, я лучший. Да, милый, ты победил, а теперь вылезай из мешка. Я не хочу, это счастливый мешок. Папа, я выиграл, смотри, как я прыгаю. Тро-тро, хватит, ты же можешь упасть. Не волнуйся, папа, я не упаду. Ну, как хочешь. Только поиграй у себя, пока я здесь готовлю. Хорошо, ладно. Осторожно, Тро-тро. Дэдди, я победил. Ура, ура. Во что бы поиграть? Ой, мешок упал. Тогда нет, лучше поиграю в мяч. Ой, в мяч тоже не получится. Придумал, я устрою бег в мешках. О, видел бы ты его, он скакал как маленький слоненок. Тро-тро, Тро-тро, брось свой мешок, ужин готов. Иду. Ты будешь есть в нем? Да, смотри. Ой. Вот и все, папа, я сел. Ну, все, мой попрыгунчик, ешь свой ужин и отправляйся в ванну. Да, мама. Тро-тро, скорее иди в ванную, вода теплая. Вот я и здесь, я здесь. О, нет, Тро-тро, ты не будешь мыться в мешке. Никогда. Но это же мой счастливый мешок. Я не могу без него. В мешке ты в ванну не полезешь, Тро-тро. Иначе он промокнет. Я придумал, мама. Видишь, мама, Тедди следит за моим мешком. Ты что, будешь спать в мешке, Тро-тро? Да, а можно, мама, мне спать в нем? Ладно, ложись в нем спать, но только сегодня. Спасибо, мама. Ла-ла-ла-ла-ла. Что вы ищете? Я нашла красивый шарик. Может, тут есть еще? Шарик, подари мне. Нет, он мой, я его нашла. Хочешь, я тебе что-нибудь дам взамен из этой коробочки? О, я тоже принесу. Только сначала покажи, что у тебя в ней, Тро-тро. Вот перо, которое я нашел. Какое яркое. Это конь. А вот ракушка. Я нашел ее, когда был на море. А еще у меня есть 3 желудя. Мой свисток. А это, ну, это чтобы ставить свечку. А вот мыло с запахом цветов. Вкусно пахнет. Подари мне, Тро-тро. Мне так нравится запах. Нет, отдай мне, Зои, мое. Ну вот, Лили, меняю шарик на 3 желудя. Нет, желуди мне не нравятся. Нет, я хочу твой подсвечник. Подсвечник за какой-то шарик? Это же нечестно. Подожди, я принесу еще что-нибудь. Что? Хочешь поменять свое мыло на что-нибудь? А, Тро-тро? Что у нас тут? Вот. Могу дать тебе это? Это, ну что это? Это для волос. Но можно носить просто так. Тро-тро,
тебе очень идет. А ты считаешь? Угу. Ну ладно, Зои, забирай. Ура! Чудесненькое мыло. Смотри, что у меня есть. Очень красивый брелок с синим кроликом, щеточка и зеркало с украшениями. Меняю свое зеркальце на твою лягушку. Нет, Зои, этот подсвечник мой. Я первая его просила. Ой, хватит, вы же ее сломаете. Это правда, Зои, Лили первая. Вот, я дам тебе шарик и это. О, желтая машинка. А хочешь, я дам тебе зеркальце за ракушку? Согласен, Тру-Тру? Ладно, Зои. Меняться вещами весело.